Всем привет! Сегодня я вам расскажу, как избавиться от скрипа зимой. Это проблема многих автомобилистов волнует. Скрип идет со стороны лобового стекла, под жабо скапливается лед, и он, соприкасаясь со стеклом, начинает противно скрипеть. Сейчас я вам покажу, как это убрать. Я это, честно сказать, подглядел на видео у нашего одноклубника Миха 808. Ну и решил сделать себе. Он говорит, что это помогает и скрипа нет. Поэтому я вам сейчас покажу, как все это сделать. Как снять правильно жабо, как отключить подогрев не лобового, а подогрев форсунок и снять вот это жабо. Сейчас я вам все покажу правильно. Так, нам понадобится головка на 14, пластиковая лопатка, ну и отвертка или вот такой штырь, чтобы клипс снять. Сначала снимем дворники. Пластиковой лопаткой поддеваем вот эту заглушку, закрывающую винт. Все сняли. И головкой на 14 откручиваем винт, держащий поводок дворника. Снимается легко, ничего сложного нету. Все, гайку открутили. Берем за основание и, покачивая, поднимаем вверх. Все, дворник с поводком у нас в руках. Так, снимаем теперь клипсу. Я уже снял, подготовил. Осталось снять одну, показываю. Вот тут есть точка такая, как бы замочек. Вот его давим вниз. Все, видите, он провалился. И теперь пластиковой лопаткой аккуратно вынимаем. Вот тут замочек. То есть, когда ее закрывать, клипс вставляете и потом опускаете вниз, все, она закрыта. Чтобы открыть, давите сюда вверх, она вниз. Усики опять сжимаются и достаете ее спокойно. Сейчас снимаем контакты подогрева форсунок. Так, расщелкиваем контакт, нажимаем на защелку вниз. Все, форсунки подогрев отключен. Теперь нам надо под жабу просунуть руку, чтобы подержать трубку на форсунке омывателя и отсоединить сам омыватель. Можно и так. Плотно сидит. Все. Омыватель отсоединен. А теперь снимаем, когда все отсоединили, само жабо. Сейчас я вам покажу. Смотрите, снимаю само жабо, тянем его на себя, потому что там у стекла защелки. Вот когда вы его вытянули на себя, все, можно поднимать вверх, и оно снимается легко и просто. Так, ну что, вот у нас жабо готово к нашему издевательству над ним. Можно, да, кстати, здесь вот навести порядок, протереть пыль. Очень было все пыльное. Ну, в грязи ничего такого тут, прям листвы не было. Так что не переживайте. Так, ну я уже проклеил. Вот тут резинка шла, вот она соприкасается с стеклом. Она очень жесткая. И вот между ней и стеклом набивается вода и скрипит. Вот эти крючки, которые вот сюда заходит стекло под них, поэтому вот вынимая, не сломайте их.
аккуратно. У меня оставался карпет, я отрезал вот такой ширины самоклеющего карпета и наклеил сюда, предварительно обезжирив резинку. Все, теперь здесь не будет скрипа. Можно моделином проклеить, антискрипом. В общем, у кого-то, думаю, что-то в гараже завалялось. И теперь сейчас все это ставим, как проклеили, на место. И надеюсь, что больше скрип нас не потревожит. Вот они идут подогреву форсунок. Одни, вон вторые. А вот так подходит подогрев стекла. Кому интересно. Так, ну что, ставим сейчас все это на место. Собираем. И будем пользоваться. Вот такое короткое видео. Всем пока, до встречи. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всем удачи.